Иисус, Он умер, и Он не просто искупил нас из этого мира, забрал наши грехи, но Он также забрал наши проклятия. Мы должны понимать, что во Второзаконии 28 главе, где описывается, где Господь заключал завет с народом Божьим, и мы понимаем, если мы послушны Слову Божьему, если мы послушны Богу, то мы будем вкушать благо. Но если мы не послушны Богу, Духу, Его Слову, если мы нарушаем Божьи заповеди, то и придут определенные последствия в нашу жизнь. Знаете, грех, когда мы согрешаем, делаем зло, какой-то грех пред Богом, это не то, что сам Господь нас наказывает, но фактически мы открываем двери для того, чтобы зло, грех, оно влияло в нашу жизнь и просто мучило нас. И оно приносит определенные последствия. Знаете, когда человек согрешает, грех, он ожесточает сердце человека, он разрушает и он убивает. Помните, когда Адам, он согрешил, что пришло? Смерть. В дальнейшем, может быть, не сразу, но в дальнейшем физическая, но прежде всего духовная смерть пришла в его жизнь. И поэтому мы не должны недооценивать силу греха. И поэтому мы, как святые люди, как народ Божий, мы должны удаляться с каждым разом от всякого греха, от этой тьмы. Потому что Иисус есть свет, и в Нем нет никакой тьмы. И Он ничего не имеет общего с этим миром, с грехом. И нам, как детям Божьим, мы должны иметь этот божественный пример понимания того, что если я считаю себя Детем Божьим, если я считаю себя членом народа Божьего, то я также не должен иметь ничего общего с этим миром. Знаете, как часто мы иногда можем приходить с какими-то определенными условиями Богу, но мы должны понимать, что это нам нужно не Бога смирять, а смирять свою плоть, свою жизнь, свое сердце и принять Божьи условия. Знаете, это как сейчас в современном мире очень понятно. Когда мы скачиваем какое-нибудь предложение, прежде чем мы его запускаем, приходит пользовательское соглашение. И если ты хочешь загрузить, если ты хочешь пользоваться этим приложением, ты сам выбираешь, то ты автоматом должен нажать. Если ты не нажмешь, ты не сможешь пользоваться этим соглашением. И, соответственно, ты соглашаешься с всеми их условиями. И ты не можешь там напечатать и сказать, а давайте вот этот пункт уберем, а добавим вот этот пункт. Либо ты соглашаешься и пользуешься, либо нет. Вот и все. Соответственно, если вы поставили галочку, вы нажали кнопку «Принять», и вы, соответственно, пользуетесь этим приложением, и вдруг вы нарушаете какие-то условия, то что они могут сделать, скажем, владельцы этого приложения? Они могут тебя заблокировать. Они могут просто тебя заблокировать твой аккаунт. Или могут выписать какой-то штраф. Правильно же? Когда мы приходим к Богу, то есть мы не можем прийти со своими условиями. Мы приходим и принимаем фактически Божьи условия. Мы принимаем Его жизнь, Его спасение. Поэтому я бы хотел, чтобы вы поразмыслили над этими вещами. И, может быть, какие-то вещи, особенно когда вы читаете Слово Божье, или когда стоит проповедник какой-нибудь проповедует, это не всегда приятно, согласитесь? Но вы задумайтесь, неприятно чему? Неприятно нашей плоти, или неприятно нашей душе, или образу жизни. Мы, согласитесь, так часто отождествляем себя. Я в последнее время все меньше и меньше отождествляю себя, прежде всего, как плоть. Прежде всего, понимаю, что я, когда принял Христа, Дух внутри меня ожил. И какие-то вещи, например, мне что-то не нравится, что-то раздражает, и я задумываюсь, а что именно раздражает? Это мой Дух раздражает? Или это просто мою плоть раздражает? Ей это не нравится. Ей не нравится молиться, ей не нравится поститься, ей не нравится служить или прощать. Знаете, мы как держимся и думаем, что вот это наше, вот кто я есть. Но это не самое главное. Мы состоим из духа, души и тела. И знаете, я бы так сказал, что тело — это всего лишь наша оболочка, и не надо за нее держаться, не надо ее слушать, не надо постоянно ее слушать, ее лелеять. Она обречена, что мы ее оставим. Но наша душа, вот что несет спасение и Дух, который внутри нас. И важно, чтобы мы смиряли свою душу и свою плоть под Духом. Аминь. Поэтому, когда что-то вам не нравится, вы задумайтесь,
Почему это не нравится? Или когда что-то побуждается внутри тебя, плоть, она всегда будет противиться. Она не будет хотеть слушаться Слова Божьего, она не захочет поститься, она не захочет молиться. У меня плоть такая же греховная. Она также не хочет поститься, молиться, но я беру власть над ней, я пинаю ее периодически, говорю, нет, надо прийти на служение, надо проповедовать. Разговариваю с некоторыми людьми, они говорят, очень сложно, очень тяжело, трудно. Знаете, также и мне трудно, тяжело, но находим силы и делаем. Давайте будем людьми, которые посвятили себя Богу. Жить для Бога. Будем людьми, которые посвятили себя Слову Божьему. Жить по Слову Божьему и исполнять Слово Божье. Не просто быть слушателями. Мы иногда очень много знаем, может быть, хорошо Слово Божие, но второй вопрос, а живу ли я этим Словом? Мы говорили о десятинах. Это одна из важных вещей. Я задумался, когда молился, почему нужно было поговорить о том, чтобы нам нужно посвятить жизнь свою Богу, послушанию Его Слова, жить праведной жизнью. Потому что если мы не живем праведной жизнью, приходят определенные последствия проклятия. Что если мы не даем десятины, это основание. И если мы хотим двигаться и преуспевать в финансах по-библейски с Богом, то нам нужно, это важно, соблюдать и исполнять. Это фундамент определенных вещей. Согласитесь, если мы сделаем прочный фундамент, то будем ставить и возводить стены, то наш фундамент, он выдержит. И стены не упадут. Мы говорили о десятинах. Что такое десятины? Десятина — это 10-я часть от нашего дохода, который мы отдаем Богу. И в Малахии 3 главе с 8 по 12 стиха, то есть там описывается и говорится, станет ли человек обкрадывать Бога, а вы обкрадываете меня. Вы говорите, как мы обкрадываем тебя? Десятинами и приношениями. Прокляты вы, весь ваш народ, за то, что обкрадываете меня. То есть там было ключевое слово, что если мы не даем десятины, то фактически мы обворовываем Бога, обкрадываем Бога. Потому что 10-я часть — это не мое, это фактически принадлежит Богу. Бог сегодня дает каждому из нас зарабатывать финансы. Приходят в нашу жизнь финансы различными путями. То есть это то, что Бог нам дает. И Он ожидает, что ты 10-ю часть, это то, что принадлежит Ему, ты отдашь Ему. Помните, мы говорили про Авраама, про его взаимоотношения, что это десятина, это не ветхозаветная, где в законе было. Это еще далеко в бытие, когда еще Авраам имел отношения с Богом, и он заключил завет. Помните? Он отдавал 10-ю часть. То есть это еще идет далеко до Моисея. Принесите десятину хранилищу целиком, чтобы в моем доме была пища. То есть здесь описывается важное ключевое слово, куда нужно приносить десятины. Не в какие-то благотворительные организации или нищим, или еще что-то. То есть мы непосредственно приносим десятину в Его дом, в храм. Сегодня вы являетесь частью церкви поклонения, или кто-то является частью другой церкви, пришел сегодня к нам в гости, или кто-то смотрит в YouTube, и он является частью своей поместной церкви. И это логично, что мы, если являемся, нашли и посвятили себя служению Богу, посвятили себя быть частью этой церкви, своей поместной, это логично, что мы приносим 10-ю часть именно туда. Потому что церковь, это описывается в Новом Завете, Ветхом, в Новом, что говорится, мы как семья, мы все братья и сестры. Это как духовная наша семья. И представьте, вот у меня есть моя физическая семья, моя жена, мой ребенок, и я живу в этой семье, но почему-то забочусь о другой семье, а о своей не забочусь. Согласитесь, как-то это странно выглядит, очень странно. Да, и это также относится, если я себя сегодня причисляю, причем никто меня не заставляет, это мой выбор, и это честь для меня быть частью церкви поклонения. Я очень радуюсь, что у нас сегодня такая церковь. И это логично, что если я являюсь частью этой семьи, то я приношу десятины именно в этот дом, в это тело. И я отдаю это не людям, а отдаю это Богу пред Богом. Десятина — это сколько? Это 10%. Богу не нужно больше. В плане десятины. Именно 10%. Ну и меньше, конечно, мы не можем дать. Чтобы нам исполнить и не обкрадывать Его. И вопрос второй. Куда нам стоит приносить десятины?
не нищим, не какие-то благотворительные организации, а именно в церковь. Дальше написано: «Испытайте меня в этом, говорит Господь сил, и посмотрите, не отворю ли я вам окон неба, и не залью ли благословения на вас так щедро, что у вас не хватит места их вместить». Фактически, когда мы приносим десятины, мы открываем окна небесные над нашей жизнью. Но если мы не приносим, мы сами просто закрываем. Как бы мы внутри не любили Бога, как бы мы Его не прославляли, но если мы это не делаем, мы просто сами блокируем и не позволяем Богу благословить нас. Потому что Бог не может изменить Слово. Помните, Иисус сказал, когда Он пришел, все думают, что Он пришел все разрушить. Именно Он сказал: «Я пришел, чтобы исполнить Слово». И то, что люди не могли сделать, Он это сделал за нас. И благодаря Его делам мы имеем праведность и святую. Не от наших дел мы имеем спасение, не от наших дел мы имеем праведность. Но вера в Иисуса Христа, Господь надевает нас одежды праведности и святости. По поводу приношения там написано, то есть десятина и приношение. То есть мы должны понимать, десятина — это одно, приношение — это совсем другое. Что такое приношение? Это то, что мы приносим как дар Богу. Это наши взаимоотношения с Богом. То есть если десятина — это то, насколько мы доверяем Богу и послушны Его Слову, и посвящаем себя. Десятина — это определяет нашу глубину взаимоотношений с нашим Богом, насколько мы Его любим, и мы приносим определенный дар. И приношение — это можно сравнить с семя, которое мы сеем. То есть десятина — это не семя. А вот если мы хотим сеять определенное семя, и семя имеет свойство приносить урожай, то есть нам важно сеять это семя. И это есть приношение. 2 Коринфянам, давайте прочитаем, 9, 6, 8. «Кто сеет скупо, тот скупо и жнет. И кто сеет щедро, тот щедро и жнет. Каждый пусть дает столько, сколько ему подсказывает сердце, не с огорчением и не по принуждению, потому что Бог любит того, кто жертвует с радостью». То есть Бог может обеспечить вас всем, что нужно, чтобы у вас всегда было все в достатке и с лихвой хватало еще на любое доброе дело. А об этом семени говорится, что там нету описано, сколько именно мы должны давать. Это исходит из твоего сердца, из глубины твоего сердца, твоей любви, сколько ты можешь дать. И важно, чтобы мы отдавали это с радостью, доброходно дающего Бог благословляет. Важно иметь и понимать, в какую почву мы сеем. Есть почва, которая плодородная, она принесет тебе плод. Почва, то есть не плодородная. То есть если мы посеем, это семя просто может умереть и затухнуть, и оно вообще ничего может не дать, и не прирасти, не пустить корни. Нам важно тоже иметь понимание, не просто имея какое-то семя, и мы хотим благословить понимание, куда мы сеем, во что мы сеем или в кого мы сеем. Давайте прочитаем Ефесянам 5, 23, 33. Для себя я понял, что церковь — это одна из хороших почв, куда мы можем сеять. В Малахии, где говорится, что десятины приношения принесите в хранилище. И церковь — это вот хорошая почва, куда мы можем приносить свое семя. Если мы хотим видеть урожай, если мы хотим благословить, если мы не хотим, чтобы наше семя куда-то просто ушло и вообще никак не проработал. Церковь — это одно хороших почв, куда мы можем приносить это семя. Ведь муж — глава своей жене, как и Христос — глава и спаситель церкви, своего тела. И как церковь подчиняется Христу, так и жены должны во всем подчиняться своим мужьям. А вы, мужья, любите ваших жен так, как Христос полюбил свою церковь. Он самого себя отдал за нее, чтобы Ему поставить ее перед собой, как славную церковь, не имеющую пятна или порока, или чего-то подобного, чтобы она была святой и непорочной. В последнее время читал это местописание. Определенные глубины открылись, истины, откровения этого слова. То есть мы должны понимать, что Иисус предал себя и умер сегодня за церковь. То есть Он не умер за красивые наши горы кыргызские, какие бы они ни были. Он не умер за имущество или еще что-то. Он умер сегодня за церковь, Он умер сегодня за нас. И это то самое дорогое,
И когда Иисус придет, мы же все ожидаем второе пришествие, Он не придет за горами, Он не придет за красивым Иссыкулем, каким бы он ни был. Он придет за нами, Он придет за свою церковью. И я тут понимаю, что насколько Богу церковь, она дорогая. Когда мы сеем в самое дорогое для Бога, в Его церковь. Когда мы приносим и жертвуем, и даем. Точно так и мужья должны любить своих жен, любить как свое собственное тело. Тот, кто любит свою жену, любит самого себя. Ведь нет такого человека, кто бы ненавидел свое тело, но каждый питает свое тело, заботится о нем. Это ответственность каждого из вас. Это не только ответственность Дениса, Алины, так как они наши старейшины, они должны это делать. Знаете, Бог призывает каждого из вас. Вот это слово вы читаете, это не так мы читаем, вот это местописание читаю, говорю так, это вот для Дениса местописание. Это слово лично для меня. И оно обращено ко мне. И оно фактически, там написано, что мне нужно делать. Тут написано, что нет такого человека, кто бы ненавидел свое тело, но каждый питает свое тело, заботится о нем. Так и Христос заботится о своей церкви, потому что мы члены Его тела. Поэтому оставить человека отца и мать, соединиться со своей женой, и двое станут одной плотью. И я понимаю, что сегодня это моя ответственность, как пример Христа, который заботится о своей церкви. Это моя ответственность сегодня заботиться о моей церкви, если я ее считаю своей. Если я считаю, что я член тела Христа, я должен приносить пользу. У меня каждый орган, он функционирует и приносит пользу и работает. Также и мы все являемся Его членами тела. И мы должны работать, функционировать и приносить пользу. Заботиться. То есть заботиться финансово, духовно, физически. Как раз финансовая часть. Когда мы сеем, когда мы благословляем, когда мы питаем ее, то есть приносим хлеб, приносим деньги, скажем так, в современном, то есть мы фактически проявляем заботу о церкви, заботу друг о друге, о ближнем. Это ответственность каждого из нас не только финансово заботиться о нашей церкви, но и побуждая вас молиться, поститься за нашу церковь, вести определенную духовную работу в нашей церкви. И вам не нужно какую-то научную степень или библейскую степень, чтобы начать служить. Знаете, уже в этом году 10 лет исполняется нашей церкви. Я радуюсь, я горжусь, то, что все 10 лет я являюсь частью этой церкви, и я могу служить, и я служил все это время этой церкви. И знаете, это не было какое-то мое крупное служение. Я вообще горжусь своим даром, который сегодня есть в моей жизни. Это дар слуги. И я радуюсь, что все эти 10 лет я могу служить в этом даре. И я быть слугой для этой церкви. Что Бог может просто использовать меня. Я радуюсь, что в последнее время я могу служить и своим даром, и церкви в Караколе. Я благодарен Господу, что я вообще могу быть полезным, что Господь меня использует. Если вы себе не видите какие-то крутые дары или призвания, даже не знаете, начните с малого, как я. Это хороший пример. Мне, например, очень вдохновил, и просто я рад этому, несмотря на Хартвик, в каком он служит в учительском даре, назовем один из даров. Но он всегда говорит, что в молитвенном списке он имеет на первом месте, он молится за сердце слуги. И я тоже молюсь за это, потому что за этим стоит огромное смирение, когда ты смиряешь себя, когда ты хочешь исполнить Его волю. О второй почве поговорим. 1 Коринфянам 9 глава, с 11 по 12 стих. «Если мы посеяли среди вас духовное семя, то разве это не будет слишком, если мы пожнем у вас материальный урожай? Если другие имеют право на вашу поддержку, то тем более мы. Мы, однако, не пользовались этим правом, мы готовы все переносить ради того, чтобы радостная весть Христа беспрепятственно распространялась». Мы знаем, что апостол Павел, он ездил в разные церкви, особенно в Коринфянам, Ефесскую церковь, в Галатии. То есть и он служил этим церквям. И это было нормально, что если они служат и они сеют,
духовное семя, то это нормально, что они имеют право пожинать. Просто там внизу он говорит, что мы этого не делали. Они имели эту возможность и имеют это право. Классно, что мы сегодня в нашу церковь приезжают разные служители. Согласитесь, это чего-то стоит. Минимум финансово, помимо физических каких-то усилий. И это будет нормально, если мы, как церковь, или в сердце возникнет желание благословить этого человека. Сегодня я смотрю на группу прославления, я понимаю, какой усердный труд они совершают. За этим часиком идут репетиции. Каждый из них музыкант репетирует дома, я это знаю, несколько, наверное, часов в день. И при этом они вместе собираются раз в неделю как минимум и репетируют вместе. То есть они полагают определенный труд, время, усилия. Я не говорю только про прославление, я говорю про разных людей, которые сегодня задействованы у нас в служении. Что это будет хорошая почва, куда мы можем сеять за их труд, за их служение. Бог мой истинный источник, уповаю я только на Господа. Иеремия 17:5. То есть так говорит Господь: проклят полагающийся на смертного, делающий свои опоры плоти, отвращающий свое сердце от Господа. То есть мы должны задуматься, что сегодня является источником нашей жизни, финансов, что приходит в нашу жизнь. Это сфера работы, или нашего личного заработка, или люди в нашу жизнь дают. Но мы должны понимать, что прежде всего истинный источник наших финансовых благословений — это сам Господь. Потому что эти источники, они могут закрыться, но Господь, Он будет всегда. Знаете, как легко начать поклоняться источникам, а не поклоняться тому, кто открывает эти источники. Буквально год назад я пережил определенное испытание, духовную войну. Я этого не ожидал, но это пришло. Но я благодарен за эти испытания. Эти испытания меняют тебя. Эти испытания какие-то вещи открывают тебе. И я занимаюсь бизнесом. У нас есть очень много клиентов, и есть один такой хороший клиент. И пришел такой момент, большой клиент, то есть большие заказы, большие суммы приходят через него. И знаете, как незаметно можно прилепиться к этим источникам. И были до этого разные моменты, что какие-то клиенты наши говорили: мы поищем других, или мы сейчас хотим работать с другими. И ты как-то реагировал на это, нормально, скажем так. Но когда коснулся вопрос именно этого клиента, жирного, назовем так, большого клиента, да. То есть они тоже мне сообщили, что несмотря на то, что мы уже несколько лет с вами работаем, сотрудничаем, мы решили произвести поиск других поставщиков ваших услуг. Знаете, мое сердце не так отреагировало, как раньше. Ладно. Что-то внутри начало, какая-то тревога быть, страх, какое-то расстройство, честно, даже в какой-то степени обида, потому что ты ради клиента стараешься всегда, если он тебе позвонит, там все оставить, поехать, выполнить, и тут ты вроде вкладываешься все эмоционально, физически, то есть ради клиента, чтобы он был доволен, а он в итоге просто говорит тебе в один момент: а мы решили других поискать. Я начал молиться, пришел к Богу, меня больше волновало, почему Господь? Какая-то пришла, можно сказать, уныние, депрессия. То есть мои руки опустились, и страх внутри, и расстройство, и печаль, и злость одновременно. Что это такое? Знаете, очень хорошее есть местописание, Псалом 138, 23, 24. Так молился Давид: «Испытай меня, Боже, и узнай мое сердце. Испытай меня и узнай мои помышления. Посмотри, не на опасном ли я пути, и веди меня по пути вечному». Я начал просто молиться: Господь, покажи, что не так, что в моем сердце, что мне делать с этой ситуацией, как мне это реагировать. Я понимаю, что я не могу вот так просто среагировать: ладно, и все, и иду своей дорогой. И Бог начал мне показывать и говорить. И первое, что я увидел, что я просто незаметно начал уповать на этих клиентов. И мне казалось, вот сейчас они уйдут, и все. И я потеряю доход определенный, прибыль, и что теперь? И Бог просто начал говорить: если ты потеряешь их, главное, не потеряй меня. А я отдам тебе новые источники. Знаете, я просто покаялся за эти вещи, почему-то внутри понял: все, значит, мне надо оставить этих клиентов. А Бог говорит: нет.
Я хочу теперь сейчас, чтобы ты начал сражаться, потому что в свое время я дал их тебе. И я не хочу, чтобы ты вот так сказал: нет, ну ладно, забирайте, Нет, это дьявол. И я хочу, чтобы ты сейчас встал, взял меч и начал просто отбирать у дьявола. Не позволил дьяволу свершить свой план. Я начал это делать. Но я понял, что первое мне нужно было покаяться в каких-то вещах, привести порядок в свое сердце и с правильным сердцем начать воевать, молиться. Я помню, у меня пришло понимание, мне Бог показал: прочитай книгу Иисуса Навина. Это очень классная книга. В тот момент я ее читал, и я оттуда черпал для себя нужные слова, нужное действие, что мне нужно делать. Мне нужно воевать. Наша война не против плоти и крови, но наша война духовная. И я начал вести эту духовную войну. Просто брал слово, я понимал, что мне надо, как Иисус Навин, не бояться, не страшиться, зная, что мой Бог, и Он мне дает свою победу. 1,5 года прошло. Знаете, до сих пор черпаю какие-то вещи, истины, откровения для себя через эту ситуацию. То есть благо для себя черпаю многие вещи. Знаете, я думал, почему-то начну воевать, и через день, через неделю это пройдет. Там буквально месяца 2, наверное, пришлось воевать духовно. Но я, слава Богу, что Бог подкреплял, не останавливаться, не опускать руки. Я продолжал. И слава Богу, мы с Богом одолели, одержали эти клиенты. Наоборот, убедились, что лучше нас других нету. И зато они приняли решение дальше с нами работать. И в итоге еще больше работы они начали нам давать. Больше заказов начали нам давать. Не поклоняйтесь источникам. Не будьте зависимы от каких-то источников. Будьте зависимы только от Бога. И поклоняйтесь только Ему. К Нему подошел человек и спросил, к Иисусу: «Учитель, что я должен сделать благого, чтобы получить вечную жизнь? Зачем ты спрашиваешь меня о благом?» — сказал Иисус. «Благ только один Бог. Но если ты хочешь войти в вечную жизнь, то соблюдай заповеди». «Какие?» — спросил тот. Иисус ответил: «Не убивай, не нарушай супружескую верность, не кради, не лжесвидетельствуй, почитай отца и мать и люби ближнего твоего, как самого себя». «Все это я соблюдаю», — ответил молодой человек. «Чего еще мне недостает?» Иисус ответил: «Если хочешь быть совершенным, то пойди, продай то, что у тебя есть, и раздай деньги бедным, и тогда у тебя будет сокровище на небесах. Потом приходи и следуй за мной». Когда молодой человек это услышал, то он отошел опечаленный, потому что он владел большим имуществом. Тогда Иисус сказал своим ученикам: «Говорю вам истину, трудно будет богатому войти в небесное царство. Также говорю вам, легче верблюду пройти сквозь игольное ушко, чем богатому войти в Божье царство». Очень мне нравится эта картина, когда богатый юноша пришел к Иисусу, начал задавать вопросы. Знаете, я размышляю над этим и понимаю, что важно нам в нашей жизни, чтобы ничто не удерживало, чтобы в нашей жизни были правильные приоритеты. Прежде всего, это Бог. И чтобы наше сердце не привязывалось к людям или каким-то земным вещам, богатству. Говорится, что человек не может служить 2 господам. Одному он будет служить, а другому он будет ненавидеть. Одного будет любить, одному будет предан, а другим станет пренебрегать. Вы не можете одновременно служить и Богу, и богатству. Вроде бы тот юноша все исполнил, и вроде бы он верил в Бога, но когда он пришел, у него было что-то. И это было его имущество, это было его богатство. И когда ему Иисус сказал: «Оставь, идем, следуй со мной, стань моим учеником, стань моим последователем, идем за мной». И он не смог. Он ушел опечаленно. Он понимал, что есть в его жизни, он не может это оставить. Знаете, в жизни каждого человека есть что-то дорогое. И что Бог ожидает, что ты это оставишь. Когда я пришел к Богу, самое дорогое, наверное, что у меня было, это, наверное, мои грехи. Грех, он такой сладкий и приятно грешить. Но я понимаю, что если я хочу идти за Иисусом Христом, стать Его учеником, я должен оставить. Перестать воровать, перестать лгать, перестать заниматься блудом. И оставить и посвятить свою жизнь Ему, и следовать за Ним. Тут как раз говорится о том, чтобы, знаете, наша работа, она не стала главной. Я задумался, почему мой путь начально был не таким легким. Мне приходилось и работать, и учиться, и служить. Спустя какое-то время я, наверное, получил ответ.
Причем Бог мог бы, может быть, сразу там что-то излить и дать. Через это ты, проходя какие-то трудности, испытания, ты можешь потом сидеть или стоять и свидетельствовать об этих вещах. Поэтому, когда некоторые люди ко мне подходят и говорят: Стас, я учусь, у меня нет времени, я могу сказать: я также учился, но я находил время для Бога. И я при этом работал. Я также находил время для Бога. Когда Бог внутри положил в мое сердце служить Ему, мне почему-то казалось: ну как так теперь мне... Я работаю, времени для отдыха нет, еще и служить. Ну, Господь, давай тогда так. Я тебе служу, а мне тогда работать не надо. Ты меня обеспечивай. Или начинаешь прятаться. Почему Бог тебя побуждает служить, а ты постоянно находишь отмазки? Ну, я же работаю, Господь. И в один момент как бы я пришел с таким Богу, с условиями. Либо тогда вот так, либо вот так. Бог просто мне ответил: дорогой мой, но это лично мне. Он сказал, не вам. Будешь и работать, и служить мне. И учиться, да, тогда. И я понял, что это просто мне нужно дисциплинировать свою плоть, себя, поставить правильные приоритеты, что прежде всего поклоняться Ему, служить Ему. И Бог, во-первых. И если в какой-то момент сегодня у меня есть работа и бизнес, да, я задаю себе иногда вопросом и проверяю свое сердце: Господь, я готов это оставить. И это не шутки. Но благо, что Бог все это время пока мне ничего не говорит. Не говорит, что оставь работу, давай там уедь туда или еще что-то. Но это может в любой момент произойти. И важно, чтобы наше сердце, оно было готово откликнуться на Божий призыв. Это не значит, что сейчас вот Бог, знаете, придет и скажет: я вас побуждаю того, что вы должны там работу оставить. Просто поставьте правильный приоритет. И если за этим станет, что вам нужно потерять работу, сделайте это. Если вы понимаете, что это станет причиной, почему вы не можете идти за Богом, посещать служение, я к этому веду. Либо что-то меняйте, приведите в порядок. Я это говорю, потому что я сам это проходил и пережил. И могу это свидетельствовать на своем живом примере. И сегодня я стараюсь говорить какие-то вещи, местописания, не просто сухое, а то, что я сам это прожил, и сам в этом я двигался и двигаюсь по сей день. И в этом заключаются определенные приоритеты. Когда ты ставишь, что Бог, во-первых, служение Ему, во-первых. И когда у нас будут эти правильные приоритеты, то ничто не может сломить. Знаете, ты можешь потерять работу, но ты не потеряешь никогда Бога и Его источник. И не надо ограничивать свою жизнь только на работе. Работа — это одно из сфер, через которую Бог тебя благословляет. Но это не вся сфера. Пришел ко мне один брат и говорит, что вот я хочу определенные вещи, нужды. Но я понимаю с его разговора, что ту зарплату, которую он получает, он не может себе покрыть. А я ему говорю: слушай, а почему ты только смотришь на свою зарплату и ограничиваешь Бога? Ты знаешь, что у Бога куча возможностей тебя благословить. Просто принеси эту нужду Ему. И знаете, он так и сделал. Я встречаю его на работе, я говорю: пошли кушать. Он говорит: нет, я пощусь. Я говорю: а что? Он говорит: у меня есть цель, у меня есть нужды, я за это пощусь. И удивительно, спустя за короткое время он приходит на собрание, и он говорит: Стас, просто сверхъестественно пришел человек, сказал: вот я слышал, у тебя есть какая-то нужда, Бог вложил мне, и я благословляю тебя. Разве это не чудо? Хотя можно было бы своими усилиями. Знаете, когда я женился, у меня не было столько финансовой возможности, чтобы там свою жену привезти в свою квартиру или снять даже отдельное жилье, хотя, может быть, и нашел бы. Но мы снимали 3 семьи в одном доме. Приходили такие мысли: какой ты муж, что не можешь обеспечить. Но я понимал, что я здесь и не просто ради заработка, ради достижения финансового успеха. Здесь, потому что Бог меня призывает. И я здесь, потому что я служу Ему, несмотря ни на что. И мы с женой, жена знала, что я не просто верующий, но я служитель, и я посвятил свою жизнь служить Ему, и моя жена, соответственно, такая же. Поэтому с ней было легко. Но мы ревновали и поставили цель и отдали эту нужду Богу. Хотя мне предлагали, мне говорили, я до сих пор захожу в какой-нибудь магазин, видят, что я кореец, говорят: а что ты здесь находишься? Я, говорит, подавал визу, не получил. А ты, говорит, корейцам же легко получить. Я говорю:
я не вижу себя там. Я понимаю, что Бог меня призывает здесь, и я здесь. Для них немножко шок, непонятно, почему я здесь до сих пор нахожусь. Знаете, я мог бы человеческими усилиями достигать каких-то вещей, там, чтобы купить квартиру или еще. Это когда ты оставляешь служение, едешь куда-то на заработки, ставишь цель, надо заработать, семью обеспечить. Но мы сделали правильно, что мы прежде всего живем для Бога и служим Ему. Прежде всего ищите Царство Божьего, и все остальное приложится вам. И знаете, если бы, может быть, мы тогда бы и не получили квартиру, мы бы все равно, я верю, продолжали бы служить Богу, что и сейчас мы это делаем. Слава Богу, потом в какой-то момент просто Бог сверхъестественно ответил нашу нужду, мы получили свое собственное жилье, сейчас мы живем и понимаем, как классно, что... А было такое искушение, раз оставить, уехать в Москву, уехать в Корею, начать зарабатывать, копытить, пока спину, да, не надорвешь. Но ты, получается, пытаешься достичь какие-то цели своими человеческими усилиями. Давайте не будем. Будем людьми, которые верят в Бога, верующими людьми. И отдадим всякую нужду в Его руки. И посвятим на то, чтобы искать Его Царство, служить Ему. Не служить работе, не служить мамоне, деньгам, но поклоняться только Ему. Зная, что Господь обеспечит нас.